И пока не снесли, они не войдут туда. Вот так же они сделают и с вами. Стоит только войти нашим военным, все будет однозначно. О чем беседуете? Добрый день. Добрый день. Обо всем. О погоде. С какой страной? Олимпиаду. Я из России. А беседуете Ростовская с кем? Область. С кем беседуете? Из какой страны собеседника ищите? С разных. Кто попадется адекватный. Потому что неадекватов ой-ой-ой. Мат... это из какой страны? Да со всех стран. Со всех стран. Молодежь с ума сходит. Ну, ну я здесь, Что я здесь хочу поговорить о, о войне. Вы говорите на эту тему? А. И о войне можно поговорить. Я с Украины. С центральной части Украины. А я с России. Ну? Я с России, с Ростовской области. Ну хорошо. У вас есть вопрос или вам задать? Задавайте. Скажите, чем отличается ваша Россия, Российская Федерация нынешняя, от, от, от Германии нацистской во Вторую мировую? Многим. Но это не ответ. Хотя бы одно назовите конкретно чем. Да всем отличается. Всем от отличается. От Германии. От, фа от нацистской России. Германии, да. От Третьего Рейха. Чем ваш Путин отличается от Ой. Гитлера? Ну, он же хороший человек, Путин. -то. Гитлер а тоже, Гитлер плохой. Гитлер тоже был хороший для немцев. Ну не знаю, не знаю. Гитлер немцев влюбил больше, чем, чем Путин русских, поверьте. Он их голодом не морил и над ними не издевался, как Сталин, например, в ГУЛАГах засылал своих же пленных, которые пришли из плена немецкого, а потом еще в Сибирь отсылал. Вы еще начнете сейчас. Сейчас бы дедушку Сталина поднять, бы вот это было бы хорошо. Сталин это тот человек, который развязал Вторую мировую. И зачем он вам? Это оккупант. Опять оккупант. Это лидер И страны, Сталин которая оккупант. оккупировала чужие территории. Страны Балтии, Польшу, Финляндию. Вы забыли? Это ж Россия все была. Советский Российская Союз. Империя. Советский Союз. 39 ну, это Советский году. Союз был. Сила. Вы что не любите? Советский Союз. В чем Вы сила в Советского Союза? А чего его а любить? Я, а его нет. Нет Советского Союза. И вы. Союз это Союз. Да вы родились где? В России. России. Будет. будет Советский Союз. И также будут. Я в России родился в России. Так вы в России, а не в Советском Союзе. Советский Союз это Союз. Из я в, Советском Союзе, в Советском Союзе. Это я го, Союз из государств. Вы в каком государстве? В России, в России. В Российской Федеративной Республике. Да. А я в украинской. И мы все на равных правах. Да, да ее раньше вообще Украины не было. Раньше это когда? Вы вспомните. Вы вспомните Олес, Олесию Бузина когда расстреляли, убили. Я, помню, вот вот я помню других. Немцова помню, например. О. Анну Политковскую О. помню. О. Литвиненко О. помню, которого Путин отравил, даже в Лондоне нашел. За то, что он книгу написал и рассказал правду, как ФСБ дома подрывали. Кого еще? Навального. Еще знаю фургала, фургала который сидит э, в тюрьме. Непонятно за что. И многие Я За Фургала, Я, я за Фургала. Прямо жалко. Карамурза. Мужичка. Карамурза тоже за что сидит. 25 лет. Наш провинился. Ну, а Олесь Их Бузина много, вам зачем? Олесь Бузина был, есть... наверное, убит. Кем-то непонятно кем, я не знаю кем, я не хочу в этом копаться. Он всю правду, всю историю про Украину рассказывал. Ну какую, что, какую? Как, какую? Чем, чем. А он что, историк у нас что, был? Что, что, ну типа того, что что история Украины вообще не было. она окраина была, Ну это да, это я слышала уже. Может, что-нибудь, ну так вы объясните, окраина чего? Там на окраине была Ну так Украина окраина Россий, чего? Империи. российская империя так, окраина была. Как это? А потом понеслось. Ленин. Я, Ленин, вас, э, давай, удивлю, я вас удивлю, я вас удивлю, но потом Сталин. Говорит. Смотрите поц Украине Смотрите, смотрите центральная Польшу часть прислужили. Украины, центральная часть Украины, вот моя. Венецкая область, Киевская область и многие другие области, они были в составе Речи Посполитой. Речи Посполитой. 1540-й, по-моему, была Люблинская, Люблинская Угода, договор, Люблинский договор, где было слитие о -о -о, двух вот княжеств, это... литовского и польского, и была создана вот когда... империя Ой, Речи сын, Посполитой. Сын? И Украина ну, была да. в составе речи посполитой. Понятно? Вам? Ну. А не ну, в Российской ну. империи. А в Российской империи только маленькая часть Украины была. Да, она до этого была уже. Русские князья ее, Украину. Русские. Эту, а вы тут придете? Киевская, Киевская, ну, Киевская, вот да, вот Киевская Русь. Киевская Русь. Ну, Киевская Русь. Вот видите. Нижегородская. Вот видите. Нижегородский. Киевская Русь. Киевская Русь. Русь. Киевская, Киевская Киев столица, а, а вы тут при чем? А не украинская, понятно, что не украинская, Ну а вы, вы как маленький, вы как маленький. А вслух, русские вслух. когда появились вообще? Да украинцев в было, русские, вот вы, русские в всю жизнь были. Вы вот нынешние русские когда были. появились? И до, до того, как было, русские Не были. было русских на территории нынешней Российской Федерации, например... Э, в 15 столетии. Было московское царство, там никаких там русских это... не проживало. До нашей эры даже было. А, до нашей эры русские. тоже были. Динозавры русские. Да. Русские рус, динозавры, рус, рус, блин. Русские, русские динозавры. Варвары. Да, тоже динозавры. Варвары, тоже короче, были проживали эти, тоже такие. русские. Короче, вообще нет, я поняла, во всей планете все же только русские должны быть. и Только русский язык, русские правильно? Жили, да. Да, Других да, народов да, не было, русские только русские. Жили. Потому что, как говорят, украинцы море выкопали черное ложками. там, Что там они еще Ну, Ой, ну Господи, куда нам послушаю, до вас браться? А Вы-то выкопали лаптями, лаптями я так понимаю, лапти во море. Вы лаптями выкопали, да? Да, комедия, комедия. Ну вот видите, как хорошо. А так, мы выкопали так, ложками. Выкопали. Вы... А что ложками? Вот вы говорите, что мы выкопали ну, море. Вы а как ложками. думаете, чем мы его выкопали? Так это вы говорите. Это вы ну, говорите. Это мы вы... говорим? Это, это кто что Россия... сказал? Россия, вы же говорите, Россия плохая, Россия такая. -то. Да Там нет, ты что, Россия вообще восхитительная мы, мы любим страна. Запад. Западные... Она... Страна вообще западные Россия восхитительная, особенно россияне, которые вы приходят нас. Западные, Убивать. Западные чудные цены. люди. А теперь, Людишки. а теперь. С Запада почему-то Украина вся бежит. И аэропорт, аэропорт в Москве забитый украинцами. Они даже не хотят. Пропу кого-то пропускает, кого-то не пропускает. Mm -hmm. Чего ж они едут, украинцы в Россию теперь? В Россию едут? С Вы все... Кто едет в Россию? Украина. Западная, Западная Украина едет в Россию. Россию. Мама да. мия. Шереметьево забита аэропорт. Шереметьево забит аэропорт. А как они в Украине там на западе есть аэропорт? Самолеты или откуда они летят-то? Через Белоруссию. Через Белоруссию? Да, Капец, а, а это как? Из Западной, из да Украины в Белоруссию, это... а из Белоруссии уже Шереметьево, Нет, да? Они с Запада едут, те, которые выехали на Через Запад, Белоруссию. Они поехали там... Ай -яй я Запада теперь, они домой не хотят на Украину Домой не ехать, хотят, а они хотят, они в Белоруссию завтра... едут. И мы сейчас выплачивать перестали. Ну это же ничего. Ну, вас не у смущает вообще-то, что теперь, у нас э, все границы занимают... заминированы с Беларусью. С И Западная Украина Ш... не Ш... граничит с Беларусью. Ш... Вас это не смущает? У запрещу, вас география, я, не, я смотрю, очень плохо, надо подучить. Они через Запад, те, которые сбежали с Украины на Запад, а теперь с Запада едут в Россию, потому что в Запад... То я вас спрашиваю, как они в Россию-то попадают? Каким образом из Западной Украины? Причем здесь западная? Через Европу они попадают. А, через Европу Причем они попадают. Так вы же говорили, через Беларусь. Все украинцы, понимаете или нет? Вы слышите Боже меня? Мой. Те, которые сбежали на запад. А теперь Вы западное, знаете? И хотят ну, и жить. Да, да. Ну покажите мне видео. Покажите мне видео, где заходят в аэропорту украинцы с украинскими паспортами в Шереметьево. Покажите, где увидите это видео. Посмотрите. Где посмотреть? Вы сами Где посмотреть? летят? туда, в Россию? В Ютубе. Зайдите. А, в Ютубе посмотри. Ну так, что там смотреть? Что посмотреть? Нету. Это Слушай, а скажите, абратора. пожалуйста, зачем много? им Россия? Что там в России-то хорошего? Ой-ой-ой. А Может, у плохого? вас программа какая-то есть? Жилье дают бесплатные выплаты <плот> делают какие-то людям, которые приезжают из Украины. Вот, и я тоже думаю, блин, нам жилье не дают. А как же и украинки выступают, то и жилье дали, то и вы, выдали, там, блин, Мариуполь Вам строится. не дают. Я а вам зачем жилье? Вы и так поживете без жилья. Я в Донецк поехал вот в прошлом году два раза, в этом году раз в Донецке. Пас, солнышко, Блин, вам солнышко, вам вчера ничего не надо, девушка, свет не надо, жрать не надо. Главное а лишь бы Путин снимать. был. Путин ваше красное солнышко, да? Пусть светит. Да, да. Ну я я знаю, а что вот вы готовы. Представляете, ну... представляете? Надо, было, надо было еще в четырнадцатом году. в Четырнадцатом году Путин вот это тормознул, понимаете? Надо було, коли я зашел, Крим взяли, і треба було без бою Україну взять. І все это. А у вас же землі нету вже на Україні, ви ж продали всю землю. Продали всю землю, ти куди, дед? Ой, да, я, я навіть не хотіла нічого йому там щось доводити, тут там нема з ким говорити, це діагноз, це дід взагалі вже відбитий наглухо. Але головне, що він сам це вірить. Головне, що йому по телевізору це все розказують, він це свято вірить. Українці біжать з Западної України, всі біжать.